вот. Охрана публичного порядка обеспечивали более 30 тысяч полицейских по всей стране. Непосредственно в Киеве это 10 тысяч полицейских. И на сегодняшний день есть задержанные по нарушению публичного порядка, есть задержанные за использование коммунистической символики. Ситуация контролируемая, мероприятие подходит к концу. Есть травмированные, есть травмированные также со стороны полиции, которые получились, граждане, которые наносили, порушивали закон, были затриманы Только в Киеве около 24 человек также. Вот. Ну, в целом контролируемая ситуация, полиция свои задачи выполняет в полном объеме, реагирует на все правонарушения, реагирует вовремя.